Меня зовут Иванова Инна, я из города Костромы. Это мой второй заезд. Мне бы в первую очередь хотелось поделиться о впечатлениях по первому заезду. Это было примерно год назад. Я представляла из себя, вот просто как я вспоминаю, какую-то развалину. Я с утра стаскивала себя просто с кровати с большим трудом. После заезда прибавилась энергия, мне захотелось вставать вовремя, мне захотелось делать зарядку, которой научили нас в этом центре. Я стала бегать по утрам, чего никогда не делала в жизни просто. Естественно, мой организм отреагировал. Появились результаты, которые меня не могли не порадовать. Я потеряла лишних 10 килограммов. Ушли некоторые заболевания, которые меня мучили. У меня был хронический цистит. За этот год у меня ни разу не было обострения, чему я несказанно рада. Сейчас я приехала повторно и хочу поднять уровень своего здоровья еще выше. Уже есть у меня определенные результаты. После перенесенного ковида я кашляла несколько месяцев, там порядка 3 месяцев, и буквально на второй день здесь у меня полностью ушел этот остаточный кашель, чему я несказанно рада. Добавилось энергии, бодрости. Хочется продолжать энергичную, такую вот полноценную жизнь вести. Я очень благодарна этому центру, конечно же, Ольге Ивановне и всем сотрудникам. Все сотрудники чувствуется, что они искренне переживают за нас, они нам помогают прекрасно. И это не просто натянутые улыбочки, как в некоторых бывает заведениях, а это искренность, чувствуется человеческая искренность. Всем спасибо.